Друзья, всем привет! Вы смотрите и слушаете русское радиошоу, подкасты и видео для тех, кто изучает русский язык и хочет слышать русскую, нормальную, аутентичную речь, но немного адаптированную. Я Сергей, ваш учитель русского языка и радиоведущий. Сегодня у нас выпуск номер 115. Этот выпуск предназначен для студентов, чей уровень примерно А2, Б1. Вы можете включить субтитры или, это намного лучше, вы можете бесплатно скачать PDF-файл с полной транскрипцией на моем сайте russianradioshow.com. Сегодня у нас очень интересная тема. Домашние животные. Как они делают нашу жизнь лучше? Если у вас есть домашнее животное, кот, собака, черепаха, хорек, рыбки, поставьте лайк. Если у вас нет домашнего животного, тоже поставьте лайк. Вы готовы? Мы начинаем. Вы изучаете русский язык? Это программа для вас. Русское радиошоу. Если вы смотрите мои видео на YouTube, мои влоги, если вы слушаете мои подкасты, вы знаете, что я очень люблю животных. У меня есть кот, его зовут Теодор. Кот живет с моим бывшим партнером в Литве. И здесь, в Барселоне, у меня есть собака. Я думаю, вы знаете эту милую таксу по имени Мартин. И мне очень приятно, что я часто получаю от вас комментарии. Вы пишете, что Мартин милый, Мартин красивый, Мартин очень веселый. И я в прошлом влоге пошутил, что у Мартина есть свой фан-клуб. Я пошутил, но мы часто говорим по-русски, в каждой шутке есть доля правды. Это очень хорошая фраза. В каждой шутке есть доля правды. Поэтому это правда. У Мартина есть свой маленький, пока что, фан-клуб. И я решил поговорить о домашних животных. Домашние животные делают нашу жизнь ярче, интереснее, активнее. Они делают нашу жизнь лучше. И сегодня мы узнаем, почему наша жизнь становится лучше и как она становится лучше благодаря домашним животным. Итак, пункт номер 1. Домашние животные дают нам чувство радости и любви. Когда человек приходит домой и видит, что его встречает его собака, или его кот, или кошка, когда человек гладит собаку или кошку, у него сразу появляется гормон счастья, увеличивается гормон счастья, серотонин, и уменьшается уровень стресса. Поэтому ученые говорят, что даже короткое общение с домашним животным делает наше настроение лучше. И животные нас любят просто так. Они не любят нас за деньги, за какой-то успех в работе. Они просто нас любят. Точка. Итак, пункт номер 1. Животные дают нам чувство радости и любви. Пункт номер 2.
Животные полезны для психического здоровья. Это факт. Животные полезны для психического здоровья. Исследования показали, что у людей с домашними животными, с домашними питомцами меньше тревожности и чувства одиночества. То есть люди, у которых есть домашние животные, они чувствуют себя более спокойно, они чувствуют себя спокойнее, у них меньше тревоги. Особенно это важно для пожилых людей, которые часто живут одни. Иногда пожилые люди одиноки, и домашние животные становятся для них членами семьи, становятся для них друзьями, близкими, можно сказать, родственниками. Кстати, в некоторых странах, например, в Японии и Канаде, собаки и кошки официально участвуют в психологических программах поддержки. То есть домашних животных приводят в больницы и дома престарелых, чтобы люди, у которых проблемы со здоровьем, или пожилые люди, или очень одинокие люди могли провести время с домашними животными. И еще один интересный факт. Ученые доказали, что люди, которые разговаривают со своими питомцами, чувствуют себя спокойнее. И это абсолютно нормально. С животным можно говорить о чем хотите. Животное никогда не скажет вам: вы не правы, или ты не прав, или ты не права. Животное никогда не осудит нас, никогда не скажет ничего плохого. Животное будет слушать и понимать. Мы в это верим, что животные нас слушают и понимают. Третий пункт, почему питомцы делают нашу жизнь лучше. Домашние животные учат нас ответственности и заботе. Ведь если у вас животное, домашнее животное, это значит, что вы несете ответственность. Вы должны заботиться о своем питомце каждый день. Вы должны кормить, гулять, лечить, играть, уделять свое внимание. И домашнее животное — это не маленький ребенок, которому можно иногда дать планшет, и ребенок играет. Что, кстати, тоже плохо. Родители некоторые так делают, и мне кажется, это ужасно, когда родители не находят времени для ребенка, а просто дают ему планшет. И, конечно, нельзя сравнивать детей и домашних животных, но есть много общего. И детям, и домашним животным нужно наше внимание, нужна наша любовь, нужна наша забота, и мы несем за них ответственность. И даже взрослые люди, когда у них появляется домашнее животное, становятся дисциплинированнее, организованнее, ответственнее, потому что, например, собака помогает встать пораньше. И я могу сказать, что когда у меня появился Мартин, я стал дисциплинированнее. Я знаю, что если я вечером иду с друзьями в бар, и если я возвращаюсь домой в 2 часа ночи, я все равно должен встать в 8 часов утра и пойти на прогулку с Мартином, потому что Мартин хочет в туалет. Поэтому моя жизнь стала дисциплинированнее, организованнее, и, честно вам скажу, иногда я
возвращаюсь домой раньше. Когда провожу время с друзьями в баре, я возвращаюсь домой раньше, потому что я знаю, что рано утром я должен буду встать, я должен буду пойти на прогулку с Мартином. Итак, третий пункт. Питомцы учат нас ответственности и заботе. Мы продолжим через несколько минут. Друзья, хочу напомнить вам, что я могу стать вашим учителем. Заказать урок со мной вы можете на сайте russianradioshow.com. И у меня есть русский разговорный клуб. Он предназначен для студентов, чей уровень B1, B2. Это чуть выше, чем уровень этого выпуска. Но если вы сейчас меня смотрите и слушаете, и все прекрасно понимаете, то вы можете тоже попробовать принять участие в русском разговорном клубе. Вся информация на сайте russianradioshow.com. И прямо сейчас поставьте, пожалуйста, лайк этому видео или поставьте 5 звездочек или какую-то другую высокую оценку на той платформе, на которой вы слушаете подкаст. Мы продолжаем. Итак, как животные делают нашу жизнь лучше? Пункт 4. Животные делают нас физически активнее. Это факт. Например, я могу сравнить, потому что у меня и кот, и собака. Коты, может быть, не делают нашу жизнь активнее, потому что с котом или с кошкой не нужно гулять, коты и кошки живут дома, а вот собаки действительно делают нас активнее. Мой шагомер каждый день пишет мне, сколько шагов я прошел. И я могу сказать, что когда у меня появился Мартин, я стал ходить в 3 или в 4 раза больше. И иногда после трудного рабочего дня я хочу остаться дома. Я хочу лечь в кровать, заказать еду на дом и ничего не делать. Но я не могу себе этого позволить, потому что вечером я должен пойти гулять с Мартином, и как минимум 30 минут или час мы с ним должны гулять. И это факт. Животные делают нас физически активнее. Хотим мы этого или не хотим, но мы должны 2 или 3 раза в день, как я, гулять с собаками. Пункт номер 5. Животные объединяют людей. Это правда. Трудно поверить, но я на самом деле интроверт. Да, я знаю, что я не похож на интроверта, но это факт. Я интроверт. И благодаря Мартину, благодаря нашим прогулкам, у меня появилось много знакомых. Потому что когда мы гуляем с Мартином, мы останавливаемся, когда видим другую собаку. Мартин и другая собака начинают нюхать друг друга, начинают играть друг с другом, а мы, владельцы собак, хозяева собак, конечно, начинаем говорить, начинаем спрашивать, сколько лет вашей собаке, что она ест и так далее. И когда мы с Мартином приходим на игровую площадку, на собачью площадку, конечно, там очень много людей, которые общаются друг с другом, пока их собаки играют. Опять не хочется сравнивать детей и собак, но, в принципе, собачья площадка как детская площадка. Пока дети играют, родители общаются, пока собаки играют, владельцы собак общаются. Поэтому животные действительно объединяют людей и помогают познакомиться с новыми
людьми. Пункт номер 6. Животные улучшают атмосферу дома. Дом, где живет питомец, неважно кто, кошка, собака, кажется живым и теплым. Я никогда не рассказывал историю, почему у меня появился Мартин, но вам расскажу. Я купил эту квартиру в четверг. Я очень хорошо помню, это был четверг. Я подписал контракт о покупке квартиры у нотариуса. И в воскресенье у меня был урок с моей студенткой из Финляндии. И она очень любит собак. И мы говорили о животных. И когда урок закончился, я понял, что мой дом пустой. Я понял, что в нем нет жизни. И уже в понедельник я поехал, увидел Мартина, сказал, это моя собака, и купил Мартина. Поэтому, действительно, если вы спросите меня, почему у меня появился Мартин, я отвечу, потому что мой дом был пустым. Поэтому я полностью согласен с тем, что животные улучшают атмосферу дома. И 7 пункт. Животные учат нас быть добрее. Не все люди могут сказать, что они эмпатичные. Я, например, очень эмпатичный человек, и я люблю помогать близким. Я всегда переживаю, если у кого-то из моих близких друзей какие-то проблемы. И мне кажется, что после того, как у меня появился кот, появилась собака, я стал еще эмпатичнее. И действительно, забота о питомце развивает эмпатию, умение понимать чувства других. Люди, у которых есть животные, чаще помогают другим и становятся терпеливее. Друзья, вот несколько пунктов, почему домашние животные делают нашу жизнь лучше. Согласны вы с этими пунктами или не согласны? Напишите, пожалуйста, в комментариях. Если у вас есть какие-то пункты, которые вы хотите добавить, тоже, пожалуйста, напишите. И если вы хотите поддержать мой проект, вы всегда можете отправить донат. И я обещаю, что все ваши донаты, которые вы переведете благодаря этому подкасту, все эти донаты я потрачу на игрушки для Мартина. Потому что мы сегодня говорим о домашних животных, и я думаю, Мартин заслуживает того, чтобы тоже получить донаты от вас. На сегодня все. Я Сергей, ваш учитель русского языка и радиоведущий. Изучайте русский язык с удовольствием и с русским радиошоу. Пока!